Всем привет! Сегодня мы поговорим про актуальные модели ручек в 2024 году. Первая модель – это торцевая ручка. Она крепится с задней стороны фасада, и на лицевой части у нас нет креплений, на которых может скапливаться пыль и грязь. Ручки скоба. Лаконичные модели отлично подходят для современных и минималистичных интерьеров. Следующая модель – ручка Гола. Такие ручки интегрируются непосредственно в корпус мебели, не выступая наружу. Это отличный вариант для кухни с эргономичным дизайном, где гладкие поверхности играют важную роль.